ребята, с вами я, Мишка Спротинка. И сегодня это вторая часть, как мы проходим обновление и рассматриваем обновление, там, где можно спасти оленя. Как вы, если вы смотрели первую часть, то вы знаете, что мы уже спасли оленя и все-таки уже остались в соло-команде. Так как если посмотреть первую часть, то нас было 4. Сейчас мы же просто проходим. Нам олень уже раз помогал. Мы его спасли, мы видели заставку. Если кто не видел, смотрите первую часть. Там он дрался с драконом. И там все подробно видно, все объяснено. Так, а это что он тут все валяется? Она ливнула, последний игрок ливнул. Господи, я одна осталась. Давай, нападайте, у меня все есть. Я в тебе надо еще приручу. Олень, ну ты опять нет, олень! Спасибо, олень, олень, ты самый наилучший. О, господи, что не убиваем игроки? Мне тут тогда игроки помогали. Как вы видите, мы тут... Да что ж мы убиваем? Культисты, да, убегай. Убегай, прощай. Ладно. Чё ты хилишься? Спасибо, олень. Я тебя благодарна, как можно так сказать. Ну хотя бы будет чем подзаправить костер. Если я буду сами. Как думаете, ребята, я смогу хотя бы до этого дня дожить с такими темпами? Ну, как вы видите. Я сейчас хочу пойти посмотреть на того дракона. Я тогда видела это, доходила, но я хочу рассмотреть пещеру. Я видела, что она открытая, просто я хочу заглянуть внутрь. Ой! Бесплатный позолоченный сундук. Не зря я сюда зашла. Ладно, я туда пока что не пойду. Лучше надо пойти домой. Сова, уйди. Блин, я слышала. Или мне послышалось, ребята, если что, послушайте. Перемотайте там как-нибудь назад, просто я не помню. Был ли там олень слышен или его не было? Ребят, я так подумала. Почему бы нам не приютить волка? У нас есть такая возможность. Давайте что тогда приютим. Конечно же, я за. Так, тебе нужно... Просто мне нужен какой-нибудь еще помощник. И чтоб мне не было, естественно, скучно. И не представляете, как я сейчас скучаю. Так, кушай. Ну и... драки! О, как. Кушай. Так. Уточка. Так, это сразу накушай. И еще сейчас что-то. О,
Это так работает? Ладно, это не так. Или что остальное будет на дом? Тебе не надо, и чтоб ты не видел. Ну, куси, куси. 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 Коко. Коко. Давай я тебя лучше не Коко назову, а тогда какао. Девочки будет у нас какао. Как раз она коричневая. Вот какао. Все, пошли какао. Какао. Ладно, короче, доползет. Ладно. Ой, я же говорила, что приползет какао. Какао, все могу. Я сейчас сильно занимаюсь костром. Ишь, какао, если бы ты могла бы мне помочь с деревьями, или чтобы я тебя нанял на работу такую, то это было бы довольно полезно. А мы можем сделать? Ладно, будет. Ребят, я вот так вот подумала, давайте все-таки заглянем в ту пещеру, в которой тогда был дракон. Как бы моя идея? Надо посмотреть. Надеюсь, мы не сдохнем там. Мы уже у этой пещеры, но нам тут мешает волк. Давайте с ним по-быстренькому расправимся. Так вот. Он сейчас не культист, нападает на покушай стейк. Какео. Кушай. Ладно, какао пошли. Какао. Давай. Идем сюда. А у нас не получается это запрыгнуть. А, наверное, сделано специально. Ладно, какао, туда пошли. Только надо мясо тогда забрать. Угу. Ох, бедный ребеночек, да? Какао. О, кстати, это что? О, как. Кстати, я же свою схему защиты не поставил. Так. Давайте тогда поставим такие. Смотри. Что я поставим такое? Вот я рукожоп. Вот это. Вот тут. Вот нормально. Ну что, ну, сейчас отогреваем группу. Какао, ты не стой, помогай тоже. Страшно. Лети отсюда. Или какао. А я лень, типа, могу не бояться? Видимо, у нас теперь какой-то челлендж без костра. И почему-то резко дети все отсутствуют здесь. Ладно. Странно как-то. А с ребенком все в порядке? Что он как будто на кайфе. Ребята, можете подсказать, пожалуйста, для чего вот такие вот эти цветочки? Ну давайте кинем их.
Ладно. Они, кстати, для огня. Их типа для огня берут. Ну, сейчас, кстати, выбраться. Сейчас я покажу. Типа они сгорают или они нужны? Китикет! Нужны ли цветочки для куда-то еще или просто они? Вот. Олени тыкать? Но они для огня. Ну тогда в огонь тыкать. Ладно. Я зажёгла. Надеюсь, он не повлияет на игру там. Это моя мини-ФК база, короче, вот так. Все, не убегу. Ладно, ребята, меня убили. Ну что ж, хочу сказать вам так. Обновления очень прикольные. И если вы хотите третью часть, как я прохожу обновление только до 100 дней, тогда подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. И всем спасибо за просмотр. Всем спасибо. Всем удачи. Всем пока.